Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я Галина. Сьогодні у нас 16 січня. Так, щоб я не забула, хочу вас, вам сказати дякую, подякувати вам за там воєнний хлопчик написав. І ви молодці, я навіть нічого не говорила, а ви почитали в коментарі і донатили там їм. Я вам дуже вдячна, хлопець благодарить наш, наш, наші воїни. Наші воїни, щось їм там треба. І ви такі у мене молодці. Він пише, у вас дуже хороші підписники. То, то я вам дуже вдячна. Молодці. Так, і що? І розглянемо сьогодні з вами такі питання. Так, у Росії перев... переворот. Телебачення не працює. Чи це правда? Чи фейки опять? Так, что у мене тут? И цветочек, и все. Так, все. Карта Ленорман. Скажите мне, пожалуйста, покажите мне, чи це правда? В России переворот. Телебачення не что Щось там творится. Чи це правда? Что там переворот в России? Так, трусость, Неуверенность. Азарт, азарт, карта смерти. Сейчас подываемся. Так, так невежество, невежество и коса. Да, шесть происходы и горе и коса. Вот две карты дивиться. и все и невежество и шесть карта смерти. А карта смерти короля показывает, Чьи, чи, чи будет. Видите, я четко показала смерть короля. И коса подкосила. Хорошо подкашує. И горе, мучение, невежество. Вот все, дивиться, карта смерти и обнуление короля. Вот это так показывает. И вот это что, что там творится. Хитрость, обман, и опять обман по дьяволу и жертва. Жертва, смерть короля, уход. Ну да. Лицемерие, обман. Разрыв и неприятная неожиданность. Так, что происхода и смерть короля показывают. Смерть и обнуление короля, якогось. Хочу им. Что-то да, правда, не фейк. Что-то там происходит. Так. Ну и добрый. Карма, это карма. Я говорила, что то ли еще будет. Так, Іран обвинив Росію і відмовився визнавати Крим та інші окуповані території російськими. Чи це правда? же як союзник іде. Щось там Іран обвинив Росію і відмовився визнавати Крим та інші території російськими. Це правда? Да, таке рішення. Да. Це правда. Сложності. Такое решение опять. Правда, правда, положительный результат. Так. Это правда. Это правда. У них там что-то борьба за выживание. Россияны. <coughs> ну все, Питание на, на Путина скоя на напад. Как Кадыров, что ли. Это правда? На Путина скою на напад. На двойника Путина. Че на Путина, че на двойника Путина. Путина у меня показывал еще не Ну на двойника Путина скою на напад. Че это правда? Ну вот да. Кризис. Кризис. Тирания. Месть месть и враг за спиной. О, там прям около него. И конфликта карта. Карта удара. И разрыв. И так. И это правда. Правда. Разрыв. И коса опять. И опять коса. Это правда. Побачимо. Побачимо. Євросоюз планує заборонити імпорт російського алюмінію. В лютому, вже в лютому планує заборонити імпорт російського алюмінію. Чи це так? Так. Так, рішення таке. Правда. Так, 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 рішення і... І переміни, і перемени. І це правда. І це правда. Так, далі. Україна створила дрони, які здатні нести каби. Це правда? Створила Україна. Дрони такі, які здатні на стыкаби. Ну да. Доверие. Положительный результат. Так, точка опоры. Новые перспективы. Так. Это так, це правда. На запорізькому напрямку ЗСУ продвинулися на північ від роботиного. Як вроді там успіхи наших. Це правда? Це так, що там наші ЗСУ продвинулися на запорізькому напрямку. Критичний, звісно, момент. Але так. хорошее предзнаменование. Бои, бои. Настойчиво. Бои опять. Ну так. Э -э, приятное удивление, хорошие новости. Так и такое решение, и хорошее предзнаменование. Все так. Все правда. Е, окупанти посилюють ППО в Криму. Що там происходит в Криму в росіян? Що там у них, яка там ситуація в росіян? Що вони там повисили? Посилюють ППО. Що там в Криму у росіян? Розрив. Удари. большие удары две карты прилеты удары и важное изменение как перемена дома вот важное изменение перемена дома четко показывает и бои две карты бои большие удары так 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 и такая решение и переход в другое состояние там и разрушения большие Вот той повисили. И перемена места перемена дома. Крым. Так, хорошо. В тамбові наші вготили по спиртзаводу. Це так. Це так. и будут еще новые перспективы. И такое решение. И перемены. И это так. Там еще долгие проблемы у них будут. Это вот карта силы победы. Месть. Месть. Правильно. Это прав... Це так. Это так. Вседозволенность. Вседозволенность нашим. Все правильно. Щось у мене сьогодні багато, так, Это надо пропускать. Так, так, так. Коли закінчиться бусифікація в Україні, чи закінчиться? Чи закінчиться бусифікація в Україні? Коли я не знаю коли. Чи закінчиться бусифікація в Україні в ближайшем будущем? В ближайшем оправдано. Карта Радости. Ну, еще Недоверие. Обнуление идет. Закинчится. Бусификация. Плохие приметы и обнуление. Ну, закинчится. Так, так, так. И Колесо Фортуны. И Важное Решение. И, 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 и Колесница. Хорошие перемены и потеря. Закинчится. В ближайшем будущем. Ну, колы-колы. Коли не знаю, точно не показують карти. В ближайшому будущим спитала, чи будуть ТЦК працювати за кордоном? Щось якісь там розговори йдуть, що чи будуть ТЦК працювати за кордоном? нет. Нет. Тут нет, але тут шо? Тут буде. нет а тут что? Тут какая-то помощь будет. Нет, это как? Тут какая помощь, как бы, от солнышка и помощь, и что? И что? Важное решение так и будет. Как бы там что-то введут. И удачи. И перемены, и перемены. Что-то такое введут, что-то будет. Ну, як в консульстві, щось буде, таке рішення. Таке переміни і рішення таке буде, що щось введуть, якусь там. Ну, да, функцію, чи що там ведуть. хороші перспективи, і такий договор. і такий договор. Ну да, щось буде введено. Якусь таку функцію, по цьому делу. А щоб ТЦК ні. Щоб перевели. Чи переведуть хлопців з ППО в піхоту? Наших хлопців. Чи переведуть з ППО у піхоту? Чи переведуть наших воїнів з ППО у піхоту? Две карты не и отрицательный ответ и отрицательный ответ и обманутые надежды ну что такие размышления как вроде бы есть э, по, по пожам так, лицемерие не сомнения и отрицательный ответ но это только так разговоры усе размышления разговоры А так не отрицательный ответ. Дело венчается успехом. Не, я так и не бачу. Я так и не бачу. Не показываю так. Отрицательный ответ. Так. Чи рассий. Mm -hmm. російсь... А, чи вразили росіяни Газосховище на Заході України. Газосховище. Чи вразили росіяни? Що там, розбили? Газосховище на западі України. Ну, удар був. Нестабільність і удар був. Ну, чтобы разбить, да, ну, что-то удар был, говорят, вот удар и нестабильность, так? Э, трудное сражение. А Лешоп был и фантазии и иллюзии. Ну, что-то попытка была. Карта мага восхождения. Попытка была, что-то там. Удар что-то был. Так, зараз. Так, продовжено військовий стан до 9 травня, а потім ще буде продовжено. Так, зараз продовжено до 9 травня е, військовий стан. А чи ще потім буде продовжено військовий стан після 9 травня. Розрив вроді. И решение решение че будет еще потом продолжено после 9 травня ну как идет об это обнуление солнышко и обнуление и такое решение императора решение как идет обну обнуление и что наверное, будущее положительный результат. Как к этому идет, а еще все для стабильности, еще долгие проблемы и положительный результат. Спитала, что будет продолжено. Так и что да. Так и что да. Ну как для стабильности, для этого. Так. У Дніпрі місто Дніпро минують школи, Чи правда це? чи є дітям загроза? Місто Дніпро минують школи, Чи це правда? чи є загроза дітям? Школи, школи, покровительства, освобождение. Спокойное состояние. Это брехни. Хитрость и обман. Хитрость и обман. Освобождение, спокойное состояние, хитрость и обман. Так. Чья загроза детям? Ну, некая неприятно неожиданность может быть. И надо избегать, надо укрыть. И вот так, говорят, Тут две карты выпало. Потому что страхи. Так, по умеренности. Ну, вот вседозволенность. Карта вседозволенности. То, что там минуют школы, как обман вот, показали. А лишь может быть неприятно неожиданность якась, чьи детям есть загроза. Конечно, есть. Вот, карта страха, неприятная неожиданность может быть. И надо избегать укрытия. По умеренности, ну, тут, вот, вот, потому что все дозволенность. По умеренности, что? Ну, нарушение. Вот нарушение ну, по умеренности помощь и облегчение и успех. Алаще точка опоры и удачный случай по справедливости. Ну, как бы вот эта брехня, что там минует обман. Но все равно ж детям то обережно ж надо. Он надо избегать, потому что неприятная неожиданность может быть. Вседозволенность. То, что минуют школы, то там показывают обман. А ледиам, обережно. Все может быть. Так. Санкции на теневой флот страны не принимают, да? Что там корабли? Страны не принимают. Это правда? Примут ли? Санкции на теневой, теневой флот России. И страны не принимают корабли, да? Примут ли обманутые надежды? Обманутые надежды, дружеская помощь. И что? И, и, и это болезненная ситуация. И неудача. не Долгие проблемы. Долгий разрыв контракта, договора. И обманутые надежды. Пока не, потому что санкции. Вот так вот. Там сколько кораблей, говорят. И не принимают. Не. Не могут принять. Не могут. Потому что им потом и санкции, могут, и штрафы, и все. Пока не. Не принимают, не примут. Э, так, что будет с людьми? Що Що-що? Потра... Що? побрали російські сертифікати на лівобережжі Херсонщини. Що буде з цими людьми? Що? побрали сертифікати російські На лівобережжі Херсонщини. Так, ну первая карта мира. Мира, мира, потребность, що освобождение. Карта мира и освобождение. Ну, кризис. Еще и придется побороться. Ну, все, карта мира и победы, и тут после сражения. Ну, я говорю, придется побороться, что-то доказывать. После сражения победа идет. Так и освобождение карта и освобождение и перемена места дома и перемены. Ну вот освобождение и перемена дома, ну как перемена? Ну назад же. Ж. Спокойное состояние и помощь хорошая. Ну что а людей же заставили и такое решение будет. Вот же карта второй. И переход в другое состояние. Перемена дома. Вот идет освобождение. Вот две карты. Вот все первая карта мира, победы. И тут после длительного сражения говорят, ну вот побороться. Вот побороться надо, видите? Подоказывать, побороться, что ты не этот, на слон. Ну, как бы болезненно, а лишь друж, дружба, помощь, дружеская помощь. Потому что ж нестабильность, патология, победа опять карты. Ну, ничего. Проверки. Что ж придется подоказывать, порассказывать. А лишь помощи помощь, и три карты победы, и перемена дома. Назад додому. Ну, по крайней мере, ничего такого не показало. Поганого. И что? У меня там сестра рідна сидит. 72 роки. То ж, мабуть, я ж не мама ни связи, ничего. Тоже ж, мабуть, тоже. Чтоб якусь пенсию получать. И что-то ж это. больница и все. то наверное, же заставы что-то Какие сертификаты нажили. На ну, это гражданство. Ну, погано он еще не показал. Решать будут. Будет решение. И, и назад до дому. Так, хорошо. О, полонение. Полонені повернулися. Я говорила, що повернуться, так? І що я там ще говорила? Що буде поміч Німеччини, так? Да? Є вже. О, збулись, слава Богу. Полонених повернули 25 людей і да, показували, що чи больних, чи я говорила, що там ранені. Ранені, больні, так. Да. А чи повернуть ще до кінця місяця? Чи до кінця січня ще будуть повернуті полонені? Мабуть, наверное, нет, пока в этом месяце. Препятствие оно. Препятствие и хаос. Эх. Так, выздоровление пожи. Пока, пока не. Пока в этом месяце уже, наверное, все. А в лютому будут повернуть и полонени. Наши. Чи буде обмін у лютому 2025 року. Чи буде повернення полонених? Опять карта болезні. І... І да, і да, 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 да. Над этим размышляют, рішають. І азарт, азарт, азарт. Так, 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 так. І карта сили, победы. Да. Будуть Будут ще хлопці. І опять первая карта болезни. состояние и удача и тогда и повернение так будут в лютому будут в этом месяце наверное уже все что-то там препятствие так и что еще тут у нас че правда что Украина сдерживает безопасность всего мира это так что Украина тримает безопасность всего мира все вам миру. Это правда? Конечно, сила. Сила. Сила, бои, хорошие новости, важная информация. Так. Только ж раздражение, отсрочка. Да, хорошие новости. И как выгодная сделка, и солнышко. Конечно. тики что все раздражение, шо, отсрочка. Вот же затягивают. Уже война закончится должна была. Еще до Нового года. Выздоровление идет. Там пишут, что за выздоровление. Хорошие перемены. Если людина больна, она выздоравливает. Если Украина больна, то она выздоравливает. Карта силы. Конечно. Вот терпение сверхмеры и отсрочка. Вот это вот раздражение только. А так, конечно, Украина обидна. Тримає. Фух. І таке питання останнє. Десь там хлопця воєнного не пустили в ресторан покушати щось, як вроді вроде запрет. Чи буде розкол між военными і гражданськими? Вот таке питання. Чи буде розкол? межвоенными и гражданскими. Такого не может быть вообще. Это спекуляция. Это спекулянт какой-то. Вот это вот. Единственный случай. Да они вместе, вместе сила, карта радости, встречи. И вместе, вместе. я раскол? Не. Это ерунда, это не. Не, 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 не. Нема ничего, ничего я не бачу. Нет. Так. Да. Стабильность. Дома стабильность. И вместе все. И не. Вот. Сила, победа. Вот карта эта хорошая. Вместе, стабильность. не какой раскол. Здравствуйте. Это наши дети, наши человеки, браты. який раскол. Нет. Это неправда. Всего и будет не может вообще. Так, и что? Ну, уже еще богато балакаю Я, наверное, еще одно видео сделаю. Там я пройдусь по Понаписували дуже багато мені. Подивитися. ілі завтра подивлюсь, подивлюсь, ілі сьогодні я ще зроблю відео і подивлюся по ситуації, Скадовсь, доля Скадовська. і Ну, багато дуже понаписували. Так що це вже буде дуже длинне. Зараз, поки я заканчую, дякую вам за увагу. Дякую за перегляди. За підтримку. Мені дуже таку. Дуже таку мощну підтримку. Я вам дуже вдячна. Все. До побачення вам. Гарного дня. Мирного неба. Пока-пока.